Что такое? Храпишь сильно, Да спать не что ты, даешь. дорогая, как я могу? Потише, потише. Невозможно выспаться, если рядом постоянно раздается храп. Этот жуткий звук раздражает, вызывает мигрень, хроническую депрессию, приводит к скандалам и разрушает семьи. Избавиться от ночного кошмара поможет браслет антихрап. Эффективное и безопасное устройство, похожее на наручные часы. Это настоящее спасение для тех, кто страдает неприятным недугом и мучает близких. Закажите браслет антихрап по доступной цене, чтобы избавиться от храпа. Он гораздо эффективнее и безопаснее, чем лекарство или операция. Каждый третий человек на планете храпит во сне. Ни пол, ни возраст не имеют значения. В основном храп появляется, когда человек спит на спине. Именно во время сна на спине возникает самый громкий и звучный храп. Храп возникает из-за провисания стенок мягкого неба. При вдохе оно начинает соприкасаться с основанием языка, создавая этот неприятный звуковой феномен. Как правило, причиной храпа служит курение, избыточный вес и злоупотребление алкоголем. Вот почему храпят во сне в основном мужчины. А вот такой богатырский храп – это уже симптом тяжелого заболевания. Чтобы перестать храпеть, порой достаточно просто поменять позу сна, повернувшись на бок. Остается догадаться, как это можно сделать до того, пока храпун разбудит всех в доме. Закажите браслет антихрап. Он обезопасит вас и ваших родных от этого дискомфортного недуга. И вы перестанете мучить себя и близких. Удобный, простой в использовании прибор улавливает звуки храпа благодаря миниатюрному микрофону и высокочувствительному детектору. Как только спящий человек начинает храпеть, датчик фиксирует этот звук и генерирует безболезненный электрический импульс. Такое мягкое воздействие во сне не разбудит человека, но заставит поменять положение и, соответственно, перестать храпеть. Храп является сильнейшим психологическим раздражителем. Ну как можно уснуть, если звук храпа, словно гул автомобиля, достигает 80 децибелов? Позаботьтесь о здоровье своих близких. Закажите браслет антихрап. Сигналы простого устройства совершенно безопасны, и сам процесс не причиняет никакого вреда человеку. Нанесите небольшое количество геля на запястье в ту область, где ваша кожа будет соприкасаться с электродами прибора. Этот специальный гель вы получите в комплекте. Прибор крепится на руке, аналогично наручным часам. Эластичный ремень на липучке позволяет отрегулировать прибор под любую полноту запястья. Принцип работы прибора основан на электрических импульсах. Встроенный в корпус аппарата микрофон, улавливая звуки храпа, посылает с помощью двух электродов электроимпульсы, которые стимулируют нервные окончания на руке человека и непроизвольно заставляют его перевернуться. В течение 2 недель ежедневного использования прибора громкость и частота храпа значительно уменьшается. Закажите браслет антихрап по выгодной цене на ваших экранах. Вы получите эффективное устройство, помогающее избавиться от храпа. Он гораздо эффективнее и безопаснее, чем лекарство или операция. Теперь ваш сон будет спокойным и крепким, а отдых родных полноценным. Звоните уже сейчас.